Засунь свой хрен ей в задницу, ты дерьмо! Поганый ублюдок! Молчи! Отец наш, сущий на небесах, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, и будет воля Твоя на земле, как на небе. Дай нам хлеб наш насущный, прости нам прегрешения наши, как мы прощаем должникам нашим, и не веди нас во искушение. Но избавь нас от зла. Спаси меня, Господи, именем Твоим, защити меня в деле моем. Поднялись надменные против меня, и жестокие ищут убить меня. Но Господь опора моя, и в руке Всевышнего жизнь моя. От всех бед Он мое избавление. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу. Так было в начале и будет и во веки веков. Аминь. Спаси рабу свою. Ибо лишь на Тебя она уповает, Господи. Защити ее, Господи, ибо Ты неприступная твердыня. Перед лицом врага. И пусть враг не имеет над нами силы. И пусть нечестивый в бессилии отступится от нее. Боже, услышь молитву мою. Услышь мольбу мою. Будет Господь с тобой. И с тобой. Помолимся. Боже святый, Отец Всевышний, Господь предвечный, Отец Господа нашего Иисуса Христа, Тот, Кто однажды и навеки поверг тирана в гиену огненную, Кто послал Сына Своего в мир, чтобы сокрушить льва рычащего, поспеши на наш зов о помощи и спаси от погибели, вырви из когтей полуденного дьявола человеческое существо, созданное по образу и подобию Твоему. Порази ужасом, Господи, зверя, оскверняющего Твой виноградник. Пусть Твоя всемогущая рука изгонит его из рабы Твоей, Риган Терезу Макнейл, дабы не смел он больше держать пленницей ту, что создана была по образу Твоему и очищена Сыном Твоим, кто живет и правит вместе с Тобой во единстве Святого Духа, Господь, ныне, присно и во веки веков. Аминь. Господи, услышь молитву мою. Отец Карос. Отец Карос. Демиан, очнитесь, Демиан. Пусть мольба моя дойдет до тебя. Всемогущий Господь, Слово Бога Отца Иисуса Христа, Бога и Господа всего сущего, наделивший святых апостолов властью побирать ногами змей и скорпионов, даруй мне, Твоему недостойному слуге, отпущение всех грехов моих и силу одолеть этого жестокого демона. Видишь ты крест Господень, изыди ты нечистой силы, Господи, услышь молитву мою. Господи, услышь молитву мою. Господь с тобой. И с тобой, Отец.